Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на канале сервисного центра «Братья Рай». Меня зовут Максим. Сегодня мы займемся ремонтом квадрокоптера Phantom 3 Pro, а именно подвесом стабилизации. А вот и сам пациент. Данный коптер имеет такую проблему. При включении камеру начинает болтать в разные стороны. Выключаем коптер. Также видно, что шлейф подвеса установлен не до конца. Видимо, клиент самостоятельно пробовал отремонтировать данный подвес, и у него это не получилось. Также клиент дал вот такой пакетик с запчастями, который он поменял. Мы сейчас вытащим все это дело и посмотрим. Значит, здесь у нас виль. Здесь рычаг, видимо, новый, запечатанный. Здесь вот крышечка тоже новая. И вот этот рычаг он поменял. Шлейф он тоже поменял. Но ему это не помогло. Для того, чтобы отцепить подвес, нам необходимо срезать вот эти гвоздики, защелки. Вот гвоздик срезается, он вот таким образом, верхняя часть его отрезается. После этого необходимо вытащить демпферы и отсоединить два шлейфа. Чтобы разобрать данный подвес, необходимо для начала открутить 4 винта весовой отверткой. Снимаем крышку, после чего отлепляем шлейф аккуратненько, поднимаем основную крышку, и вот у нас подвес. Значит, отцепляем шлейф и с торца откручиваем 1,5 миллиметровым шестигранником. Теперь снимаем это все вверх и вытаскиваем шлейф. Теперь берем часть подвеса и откручиваем заднюю крышку. Нам необходимо снять плату. Отсоединяем также вот здесь шлейфик. И еще один шлейфик. Нам необходимо снять данную крышку, чтобы посмотреть на потенциометр, не треснут ли он. Используем пинцет, аккуратненько поддеваем защелки с двух сторон. На данном потенциометре мы видим сломанную дорожку. Вот край потенциометра отломлен. В связи с этим и не функционирует весь подвес. Чтобы отпаять данный потенциометр, нам необходим паяльник. Мы берем коврик для пайки. Нам необходим также флюс. Намазываем контакты аккуратненько флюсом. Разогреваем паяльник и начинаем отпаивать это дело. Что-то нужно вот сюда вот между ними ставить по одной ножке. Так, с этой стороны отпаялось.
Припаиваем новый потенциометр. Прежде чем его припаять, необходимо также разобрать его. Чтобы нам снять крышку у потенциометра, необходимо со стороны поддеть, с двух сторон поддеть защелки. Также эти контакты намазываем флюсом, облуживаем их. Ставим потенциометр на плату. Так вот придавливаем и припаиваем по одному контакту. После пайки необходимо также убрать излишки флюса. Делается это вот таким дегризером и ваткой. Плата готова к установке. Данное повреждение было вызвано из-за удара подвеса обо что-то. Вот этой частью, валом, оно как раз таки и повреждается. Теперь мы приступаем к сборке аппарата и к проверке его. Закладываем обратно детали потенциометра. Открываем крышечку. Все это делать нужно аккуратно. Выравниваем. Все закрылось. Значит, теперь подсоединим шлейфы обратно. Закрываем замочек. Я делаю, конечно, очень тонкое. И закрываем замочек. Теперь нам надо аккуратненько подкрутить потенциометр до того момента, чтобы он налез на вал. Вот. И теперь закрываем обратно крышечку. Берем 5 винтиков. С нижней части винты толстые. Остальные 3 винта, они худые. Теперь присоединяем все это обратно. Немножко подтягиваем, чтобы он у нас не свалился. Устанавливаем шлейф. Закрываем замки. Ставим подшипник сверху на вал. И закрываем крышку. Надеваем ее. Вот здесь пазы должны попасть все. После чего мы прикручиваем, вставляем вот эту крышку. И прикручиваем 4 болта. Толстых, как валан. Также необходимо поправить шлейф подвеса, возможно приклеить его. Итак, после сборки подвеса необходимо его проверить, протестировать. Значит, необходимо подсоединить 2 шлейфа. Так, устанавливаем шлейф первый, шлейф второй. После чего
подключаем коптер, придерживаем плату, эту всю снизу подвес. Мы видим, что все застабилизировалось, несмотря на то, что подвес смотрит куда-то в сторону, его потом можно будет откалибровать, но уже нет никаких болтаний. Также мы заменим порванный демпфер. Гвоздик. И вуаля, у нас все работает. На этом наш ремонт окончен. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, а также пишите комментарии о том, какой тип ремонта в дальнейшем вы хотели бы увидеть. И всем пока!